поворачивает. Поворот видно, да? Вот. Ну и давайте, короче, разведем костерчик. Костерчик. Не мы, как говорится, не там, где мы задумали, разводим, а разводим именно под деревом. Вот. И желательно, чтобы под деревом в этом был какой-то поддувка. Вот, снизу. Но мы сейчас подумаем и это все подделаем. Взяли баллон и пробили насквозь, чтобы туда была дырка насквозь, чтобы как было поддувальца. И посмотрели, сколько нам надо отжигать от этого камля. Ну, вот так сделали. Ближе, чтобы снега не касалось, наклали, короче, вот такие древесины. Их тоже, сколько надо обгореть, посмотрели. Вот так наклали. И запомним, они должны быть сырыми. Сухими они не должны быть. Ну, раз мы находимся в тайге, то и нам карты в руки. Мы же не в пустыне. И нам способствуют вот такие сучки в тайге. Они около пихты, около елки у всех. И они, видите, уже сухие, уже отработавшие. Мы их собираем. Нам много не надо. Вот, только на растопку. А это пускай другим остается. Мало ли таежник придет и захочет тут развести костер в мороз или когда, чтобы ему были сухие веточки. Смотрим. Тут у нас береза. Береза, вот видим, уже совсем погибла. Вот, и от нее остался, короче, береста. Вот. Тоже много не возьмем. Верхнюю часть возьмем. В принципе, нам надо было сейчас брать и с нижней, но возьмем с верхней. Тоже много не берем, чтобы лишь бы на растопку. Вот, нам столько, думаю, хватит. Вот. Веточки эти все надо сначала маленькие поломать, веточки. Веточки маленькие сломаем. Это начальное, как будет у нас горение. Вот. Сейчас подожгем бересту и посмотрим, как будем делать. Сейчас это сделаем. Поджигаем бересту. Она хорошо у нас принялась и начала заворачиваться в одну сторону. Ну, вот так вот. И теперь эти маленькие веточки поверх будем класть. Вот маленькие веточки эти. Вот так. Вот так. Вот так. Пускай горит наш костер, ребятки. А мы с вами потом чая попьем. Здоровского. И покрупнее можно уже положить, что у нас будет костер. Видите, уже покрупнее я веточки кладу. Вот такой. Вон, видите, как заполыхал. Ну вот, когда все приготовлено, а когда мороз, то тогда уже, считайте, у нас руки немые, мы не можем ничего сделать. И это получается не по-правдешнему. Вот. А сейчас мы с вами нальем чайку. Эх, чаек у нас шикарно получится. Вот. И потом примется, короче, и это дерево, вот это дерево сырое примется. И нам как бы надо от него, ну, там дырку надо обязательно поддувальство сделать. Вот. О. И сырую какую-нибудь. Сырую не положим. Ну, давайте. О. Вот видите, костер. Потом это получается у нас вот это обгорит, и у нас вот этот край останется, и мы можем его использовать уже как угольный отбойник, понимаете? Вот. А сейчас, чтобы не на снегу горело, сейчас у нас двойная. И эти обгорают, короче, которые мы сломать не смогли. И, короче, и то бревно будет гореть. Ну, все, пока наливаем чаю. Вот у нас ветка еще запасная есть. Ветка запасная есть. И это хорошо. Ну что, ребята, по чаю, под костерчик.
Костер-то ежика должен быть небольшой, но чтобы хватало ему на того, чтобы согреться. Дрова должны быть использованы экономно. Ну вот, давайте выпьем с вами чайку. Вот. Эта кружка ваша. Вот. Можете пить. Огонь, огонь, а угли это угли. Угли именно делают надью. И угли появляются из сырых дров. Это надо четко знать. Вот. Вот и достаточно. Тоже получились у нас необычные трутовички. Выглядит вот так. Но тип их пока неизвестен. Они как угольные. И их много-много сидит. Вот такие трутовики. А рядом каповая береза, короче. Вот. Видим вот эти почки. Говорят, что она каповая. И их много-много. Эти вниз пошли. И капчики такие довольно здоровые. Вон какой, видите, кап какой. Вон капочка. Это порода береза такая. Ребята, можно сделать вывод, что уснея тут тоже нету. И уснея растет в очень чистых местах только. Понимаете, в чем дело? Но тут уснея мы нашли. Но если вам понравилось такое видео, то ставьте лайк. Ну, если ничего не произойдет, то пока-пока. Пока-пока. И речка движется там наледи. Но мы пойдем своим же путем, короче. Не будем не рисковать, ничего. Идем по нашему бревну. О, видите, какой чепыжник. Вот тут наше бревно есть. Спускаться не очень-то и хорошо. Тут надо осторожно за дерево взяться. Все четко пройти. Вот. Зверьки, конечно, живут около, где им можно попить. Вот. И не провалиться нам. Не провалиться. Скрипит лед. Ну нет, все обошлось. Спасибо, реченька, река. Спасибо. И пока-пока, ребят. Это вот ольхового уже получается. Тоже то ли сувель, но получается 100 кап. Видите, как веточка проросла с него. И как мелкие почки. Это вот сувель, либо кап ольхи. Нож скаут. Вот то, что использовали, видите. Смолу ковыряли. И теперь придется его очистить. Значит, что берем? Берем подсолнечное масло. Дезодорированное, не рафинированное, рафинированное. И кусочек тряпочки. Сейчас будем очищать. Ну вот получается. Краешком. Все полностью. Без масла бы мы не очистили. Смола растворяется только в масле, ребята. Вот такой нож. Кизляр, сделан в России. Взял я. Вот. И название его тоже скаут. Отличный нож, служит хорошо. Вот, протерли все, видите, кромочкой. У нас четко. И там тоже сильная была нагрузка. Ну ничего, вроде лезвие все это дело выдержало. Тут надо почистить еще. Почистим маленько. Ну вот, ножик готов. А ручку счищать. Вот и руки, видите, кедровая живица, это целебная она. Счищать не стоит. И запах, и нюх. Короче, все это мы вдыхаем. Приносит пользу. Ну все, готово.